За последние годы камеры смартфонов стали свидетелями множества невероятных и редких происшествий в авиации. От загадочных технических неисправностей до встреч с природными аномалиями, эти кадры поражают воображение. Сегодня мы покажем вам самые редкие и захватывающие моменты, запечатленные очевидцами на телефон. Представь, обычное утро, ты едешь по трассе, впереди машины, сзади машины, и вдруг сверху появляется самолет. Он быстро снижается, петляет между фонарными столбами и садится прямо перед тобой. Эта сцена больше похожа на кадры из фильма, но это реальный случай. В августе 2022 года небольшой частный самолет потерял мощность над Калифорнией. Внизу плотный поток машин. Времени на раздумья у пилота Эндрю Чо почти не было. Он принимает единственно возможное решение – садиться прямо на автостраду. Самолет касается асфальта, сбивает дорожный знак, его разворачивает и тут же вспыхивает огонь. Люди выбегают из машин, пытаются помочь, но пилот и пассажир успевают выбраться сами. Спустя секунды кабину уже полностью охватывает пламя. Видео с этим приземлением стало вирусным. Зрители спорили, это невероятное везение или мастерство пилота. Но как бы там ни было, самолету просто не суждено было оставаться в воздухе. В отличие от следующего... Лететь на самолете и увидеть, как у него отрывается крыло, это худший кошмар для любого пассажира. Но в ноябре 2014 года пассажиры другого рейса стали свидетелями именно такой сцены. Высоко в небе над Австралией летел небольшой грузовой самолет. Вдруг с его крыла отваливается огромный кусок. Это сняли пилоты другого борта, и видео моментально разлетелось по сети. Казалось, что самолет вот-вот потеряет управление и рухнет, но, к удивлению всех, он продолжал лететь, хоть и с заметным креном. За штурвалом был Клифф Кромптон, пилот с огромным опытом. Он понимал, любое резкое движение может стать последним. 20 минут в воздухе с поврежденным крылом, и Клифф смог посадить самолет. Позже эксперты выяснили, причиной был дефект в конструкции. Только представь, этот кусок металла мог отвалиться где угодно, но это произошло прямо в небе. И если потеря части крыла уже жуткое зрелище, то что говорить о ситуации, когда в самолет попадает ракета? На борту пассажирского самолета обычный полет. Люди смотрят фильмы, пьют кофе, кто-то дремлет, и вдруг вспышка за окном. Эти кадры позже облетят весь мир. Это ноябрь 2003 года. Boeing 727, выполняющий грузовой рейс из Багдада, только что стал целью боевой ракеты. Взрыв, резкий крен, крики в кабине. На видео видно, как самолет резко заваливается на бок. Один двигатель уничтожен, гидравлика вышла из строя. Пилоты Эрик Гейне и его команда понимают, управление почти потеряно. Но вместо паники они находят способ спасти борт. Единственное, что им осталось, управлять самолетом с помощью тяги двигателей. Это значит, что каждое движение становится в 10 раз сложнее. Спустя 15 минут невероятного напряжения самолет касается земли. Никто не погиб. Этот случай стал первым в истории, когда гражданский самолет смог пережить прямое попадание ракеты и успешно приземлиться. Но иногда угроза приходит не извне, а прямо из самого самолета. Как, например, в случае, когда потолок просто отрывается в воздухе. Обычный утренний рейс. Самолет набирает высоту за окном солнца, и вдруг громкий хлопок, затем свист. И все в салоне понимают, что-то пошло не так. В апреле 2018 года пассажиры рейса Southwest Airlines снимали один из самых страшных моментов в своей жизни. Часть двигателя самолета развалилась в воздухе, и обломки пробили корпус. В мгновение ока в салоне образовалась огромная дыра. На видео видно, люди в панике хватаются за кресло, кислородные маски болтаются в воздухе, а через пробоину ревет ледяной ветер. В этот момент пилот Тамми Джо Шульц остается единственной, кто не теряет самообладание. Она мгновенно берет самолет под контроль, снижает высоту и направляет его в ближайший аэропорт. Но случается трагедия, одна из пассажирок, Дженнифер Риордан, оказывается слишком близко к пробоине, и мощный воздушный поток вытягивает ее наружу. Самолет совершает экстренную посадку в Филадельфии. Все остальные пассажиры остаются живы. Этот случай стал напоминанием о том, насколько хрупкой может быть безопасность в воздухе. А что делать, если опасность приходит в виде бушующего огня прямо в небе? Ты сидишь у окна, смотришь на крыло и вдруг видишь огонь. Пламя вырывается из двигателя, в салоне раздаются крики, а пилоты уже борются за контроль над машиной. Так выглядел рейс Латам Чили, Flight 502. В феврале 2023 года Boeing 787 загорелся прямо над Оклендом. Пламя вырвалось из двигателя, пассажиры достали телефоны и начали снимать. Кто-то просто цепенел от страха, кто-то молился, а кто-то не мог поверить, что это реально.
Пилоты понимали, если не посадить самолет немедленно, ситуация выйдет из-под контроля. Они отключают поврежденный двигатель и делают экстренный разворот. Спустя несколько напряженных минут самолет касается земли. Огонь удалось потушить, никто не пострадал. Позже эксперты выяснили, причиной стал отказ топливного насоса. Этот случай доказал, даже самые современные самолеты не застрахованы от катастроф. И иногда опасность приходит не снаружи, а в виде самой неожиданной турбулентности. Все начинается спокойно. Самолет поднимается в небо, пассажиры расслаблены. Кто-то читает книгу, кто-то смотрит в окно, и вдруг резкий толчок. Затем еще один. Этот рейс Singapore Airlines, летевший в Лондон в мае 2024 года, вошел в историю как один из самых страшных случаев турбулентности. На высоте 37 тысяч футов лайнер попал в мощный воздушный поток. Камеры пассажиров зафиксировали настоящий хаос. Самолет резко пошел вниз, людей буквально подбросило к потолку. Тех, кто не был пристегнут, швыряло по салону, ударяя о багажные полки и стены. Одна из стюардесс оказалась зажата между сиденьями, у кого-то на голове появилась кровавая рана. Через несколько минут самолет выровнялся, но последствия были страшными. Один человек погиб, десятки получили травмы. Этот случай стал напоминанием: пристегнутый ремень не просто формальность, а иногда в небе угрожает не только турбулентность, но и неожиданные столкновения. Самолет идет на взлет, двигатели ревут, лайнер набирает скорость. И вдруг глухой удар, затем второй. Пилоты понимают, что-то не так. Так началась аварийная ситуация рейса Ural Airlines в сентябре 2019 года. Airbus A320 столкнулся со стаей чаек через несколько секунд после взлета. Птицы попали в оба двигателя. На видео видно, как самолет теряет мощность, но вместо того, чтобы пытаться вернуться в аэропорт, пилоты принимают смелое решение – садиться прямо в поле. Самолет приземлился в кукурузном поле без шасси с полностью заглохшими двигателями. Никто не погиб. Позже этот случай назовут чудом в кукурузном поле, а пилота Дамира Юсупова – героем. Но иногда самолет может потерять не только двигатели, но и часть фюзеляжа прямо в воздухе. Ты летишь в самолете, смотришь в иллюминатор, и вдруг его просто нет, вместе с куском фюзеляжа. Этот кошмар стал реальностью для пассажиров рейса Aloha Airlines Flight 243 в апреле 1988 года. Boeing 737 поднялся в воздух, но через несколько минут произошло страшное. Верхняя часть фюзеляжа просто исчезла. Видео из салона нет, но кадры очевидцев земли запечатлели, как самолет продолжал лететь с гигантской дырой в крыше. Внутри салона ревел ветер, пассажиры сидели пристегнутыми под открытым небом. Одна из стюардесс, Кларабелл Лансинг, была буквально выброшена наружу. Несмотря на катастрофическое повреждение, пилоты сумели посадить самолет. Все, кроме стюардессы, остались живы. Этот случай заставил авиакомпании пересмотреть техосмотр самолетов. Усталость металла больше нельзя было игнорировать. А что делать, если самолет не просто поврежден, а уже начал падать? Самолет идет на крейсерской высоте, все спокойно. И вдруг он резко падает носом вниз. Людей подбрасывает, все вещи разлетаются по салону. Этот случай произошел в июне 2023 года на борту Alaska Airlines Flight 1287, Boeing 737. Макс потерял управление из-за отказа руля высоты. Пассажиры снимали, как самолет буквально кувыркается в воздухе. Люди кричат, на лицах ужас. Пилоты пытались стабилизировать борт, но система не отвечала. Только спустя долгие минуты они смогли включить резервную систему управления и выровнять самолет. Машина вернулась в аэропорт вылета. Позже выяснилось, причиной стал дефект в конструкции хвостового оперения. Этот случай стал очередным ударом по репутации Boeing. Но иногда катастрофа начинается еще до взлета. Прямо на взлетной полосе ты сидишь в самолете, пристегиваешь ремень, смотришь в окно и вдруг видишь, как из двигателя вырывается пламя. Этот жуткий момент сняли пассажиры рейса Japan Airlines Flight 516 в декабре 2023 года. Airbus A350 начал разгоняться по взлетной полосе, когда вдруг в него врезался небольшой лайнер. Огромная вспышка, крики. На видео видно, как самолет продолжает движение с горящим крылом, а внутри начинается паника. Пилоты принимают решение экстренно остановиться. Двери открываются, начинается эвакуация. Через несколько минут весь самолет уже охвачен огнем. Спасателям удалось вывести всех пассажиров, но 5 членов экипажа погибли. Этот случай стал напоминанием о том, как важна слаженная работа пилотов и стюардов. Но иногда самолет горит не на земле, а прямо в воздухе. И единственная надежда на спасение остается у экипажа.
Самолет теряет высоту. Внизу только вода. Полоса далеко, топлива почти нет. Пилот понимает, посадить самолет на сушу не получится. Единственный шанс — приводниться. Этот случай произошел в январе 2009 года с рейсом US Airways Flight 1549. Airbus A330 взлетел из Нью-Йорка, но через несколько минут в оба двигателя попали птицы. Полная потеря тяги. На видео очевидцев видно, самолет быстро приближается к поверхности реки Гудзон. Пилот Чесли Салленбергер принимает единственное возможное решение — сажать лайнер прямо на воду. Удар, брызги, паника. Но самолет не разваливается. Двери открываются, пассажиры вылезают на крылья, ожидая спасателей. Никто не погиб. Позже этот случай назовут чудом на Гудзоне. Но не всегда приводнение заканчивается так удачно. Ты сидишь в самолете, слышишь объявление экипажа, расслабляешься, И вдруг самолет резко кренится, затем уходит вниз. Управления нет. Этот кошмар случился с рейсом Qantas Flight 72 в октябре 2008 года. Airbus A330 летел над Индийским океаном, когда система управления внезапно вышла из строя. На кадрах из салона видно, люди в панике хватаются за кресло, кислородные маски болтаются в воздухе. Самолет то поднимается, то резко падает. Пилоты пытались отключить неисправную систему, но автоматика буквально сопротивлялась. Только через несколько мучительных минут им удалось стабилизировать борт и дотянуть до ближайшего аэропорта. После посадки выяснилось, причина была в сбое программного обеспечения. Это был один из самых загадочных случаев в истории авиации. А иногда катастрофу вызывает не компьютер, а простая утечка топлива. самолет идет на крейсерской высоте, все спокойно, и вдруг раздается тревожный звук. Пилоты видят, топливо уходит быстрее, чем должно. Так началась аварийная ситуация рейса Air Transat Flight 236 в августе 2001 года. Airbus A330 летел из Торонто в Лиссабон, когда система обнаружила утечку топлива. На видео из салона видно, как самолет начинает снижаться, пассажиры нервничают. В какой-то момент пилот осознает страшное — топлива не хватит до аэропорта. Единственный шанс — посадка на Азорских островах. Но до них еще 100 миль. Двигатели один за другим отказывают, и самолет становится планером. Пилоты, стиснув зубы, ведут машину к земле. 4 долгих минуты тишины в салоне и удар. Колеса касаются полосы. Все спасены. Но иногда у самолета отказывает не топливная система, а вообще все в один момент. Ты сидишь в самолете, за окном ночь, огни приборной панели мерцают, и вдруг темнота. Полная. Все системы вырубаются, самолет остается без управления. Этот кошмар произошел с рейсом Air Canada Flight 87 в июле 2008 года. Boeing 767 летел над Атлантикой, когда внезапно отключилось абсолютно все. Система аварийного питания не сработала, связи с землей нет, управление почти невозможно. Пилоты приняли единственное возможное решение — экстренно снижаться. Без навигации, без приборов, только полагаясь на интуицию. На видео видно паника в салоне, люди молятся. А потом касание земли. Самолет сел в небольшом аэропорту в Азорских островах. Никто не погиб. Этот случай стал одним из самых невероятных примеров пилотского мастерства. Но иногда даже профессионализм не спасает от катастрофы, особенно если самолет падает в центре города. Ты стоишь на улице, смотришь в небо, видишь самолет. Он летит странно, слишком низко. И вдруг взрыв. Именно такие кадры сняли десятки очевидцев в ноябре 2023 года в Колумбии. Самолет боливийской авиакомпании Aerosucre, бортовой номер HK50139, не смог набрать высоту после взлета. На видео видно, лайнер еле поднимается над землей, задевает ограждение, теряет управление и через несколько секунд врезается в здание. Пилоты до последнего пытались спасти самолет, но шансов не было. Все на борту погибли. Этот случай снова напомнил, в авиации ошибка часто стоит слишком дорого, но иногда катастрофа происходит не из-за ошибки, а из-за судьбы.